Пачас форму я чарговы разразумел што ў час расчараванняў і апаты ў грамадстве царква мае моц і сілу сказаць у тым грамадстве адпаведнае сведчанне пра крыста яго змены ў нашы дні. Самое яркое впечатление от формы – это единение. Единение братьев и сестер с разных церквей, с разных городов. Вместе мы можем многое. И самое главное в этом многом вместе славить Бога, делать все для того, чтобы Евангелие по нашим землям распространялось и не затихало. И эта идея действительно запальна. Для меня сама идея, та, которая объединяет в себе такой потенциал, что дальше, разнося по своим поместным церквам той материал, который мы получили тут. Це величезний инструменты, такие, мне и, и варто користуватися. Надзвичайно хорошая платформа для того, чтобы э, первое все почути и друге бути почутим. Мне верьмисть сподобалися лекторы, усе сессии, лекции, богу верьми узаршены богу, а так саморганизаторам в форума, за форумах захотимо быть тут. Яркость, свидетельство, яркое общение с такими людьми, с которыми никогда не мог встретиться. Я этого желал, поэтому. Я очень впечатлен, а вы, кто смотрите, не были здесь, пролетели. Привет летчикам. Когда слышите объявление, надо ехать.